Взяли? А? Взяли? Просто перевернулся. Да? Я схожу, может, помочь. Я бы назвал основные. Это новогодние, рождественские праздники, где мы тоже при широкой публике и так дальше отмечаем. Дальше идут День Злуки или Соборности Украины. Кстати, мы вот недавно отмечали тогда, то есть важный для Украины праздник. Дальше Шевченковские дни, вот 9-10 марта, которые мы ежегодно отмечаем. И Ебет, блядь, слышишь, смотри, блядь. Ебать. Тормозим, блядь! Наказать, тормозим! Еще один, блядь. Что ты делаешь? Слушай, Мотор. Руки нахуй. Убери руку нахуй, въебайте сейчас. Руку убери нахуй. Сука, чаще Я тебе говорю, руку убери нахуй. Дебил, блядь, отказ. Жажда идей, поколение. Козёл! Вот. Ты прекрасней всех, ты прекрасней всех, пусть мерцает свет.
прямо около меня поворачивала фура, и у нее вот эта вот хуйня большая упала. Прям передо мной. Нет, она не задела машину. Нет, прям передо мной. Фура, кабина упала, кабина у фуры, которая грузовая. Офигеть. Смотри, что он творит. Хорошо, я его увидела, а? Тварь, что он делает? Че народу дома не сидится? Готовится праздников. За подарками едет. Есть? Есть. Так. Ого. Это девушка вон там была. Ну чё, блин? Надо вставать, помогать. Ух, ё! Да выебался, дурак, блядь! Ебалан, блядь! Косоголовый, нахуй! Ну что вам делать? Чё, в игры хочешь поиграть, а? Какие игры? Слабон, нахуй! Ты с кем играешь, солдат, нахуй? Я ехал по своей полосе, нажимаете. Кто тебя прижал, нахуй? Да всё Если ты записано, едешь, всё нахуй, записано. мне твои... Подождите, не плюс. Урод, блядь! Я тебя нахуй порежу сейчас, гнида ты ебаный, ты понял меня, блядь? Сидишь, нахуй, девочку посадил, нахуй, понты расклеишь мне. Умера подрезал, блядь. Я никого не Что, побежал. нахуй? Ты что, думаешь, я дурак, нахуй? Пишет у тебя, и у меня пишет, нахуй. Дальше что, Так а блядь? что у вас Ты пишет? знаешь, что такое Талатай, нахуй? Знаешь, нахуй? Что? Так кто такой Талатай? Знаешь, это видео покажи, нахуй. И фамилию свою там оставь, нахуй. Понял, Хорошо. блядь? Где его найти? В ГАИ, нахуй. Начальник ГАИ, Талатай, нахуй. Ну все, Да, теперь нахуй. знаю. Я тебе отвечаю, гнида, нахуй. Ты мне попадешь на дорогу, тебе пизда. Можно без оскорбления? Ебало свой закрой, нахуй. Ну хорошо. Забиваю. Что происходит? Да назад едь, господи, боже мой. Теперь она уже боится врезаться. Это баба была, я так и подумала. Которая первый раз села за руль. Машина купила, блин. Ей восклицательные знаки. Сейчас это упадет. Сейчас еще, блин, ну так я и думала. Понятно. Слушай, пипец просто. Разбила машину человеку. Очень больная, что ли? На голову. Так свалить сейчас, смотри. Больная на голову. В какой-то момент он исчез. Честно говоря, жалко. Сразу после ремикса от Марка Ван Линдена будет Карелла и Да ты нихуя не видишь, хуй ты, сука, выехал это, блядь. Идиот, сука, дебил, блядь. Хуя осел, блядь. Пиздец, олень, блядь. Идиот, блядь. Настоящий автолюбитель никогда не спит за рулем. Это лай, лай, ла, лай, ла, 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 лай, ла,
Гуля, выкручивай влево. Вперед, давай, вперед, вперед, давай. Марк, быстрее, дави. Левее возьми.